Whoa, whoa, whoa! No jump scares now. Oh, looks like we found a new scope that I'm never gonna use. Go here. What? Am I an idiot? We crawled through that hole. Okay, something tells me this isn't actually the right way to go. This is just, like, a loot room. Yeah, we go that way. Fucking hell. I would have been in that room for the next 10 years if I didn't think that. Nope, that's burn. It's like burn. Well, what do we do about the burning? There was a rat. Saw that. How is there a dead body up here? Killed him in midair because he thought he could do something real sneaky on me. Fuck! Like that one. Holy shit! What the hell is this? Good Lord. Пришло. Теперь точно. Что?
Еда пришла. God, he was fucking eating. These guys are ridiculous. They're crazy. Like, literally. Ooh, what is that? Okay, so we got a night vision scope. The infrared laser. The IR laser sight's invisible beam produces a very small dot on the target, which is only detectable with night vision device. So it's like, it's the same thing as the red laser. I guess it just doesn't give me the cost of reliability. I don't know. It's just, it works for night vision goggles. Well, I guess that's kind of neat, but not really up my ass right now, is it? We're getting a shitload of crafting materials, though, here. Yeah, but there's, what about, what is this hole? Or is this like a stealth option? Because we're really being stealthy in here. Something. Shit, that guy had a gun. Thank God he didn't fucking notice me.
know, why is that guy invincible? Can this guy even be killed? Well, yeah, his helmet popped off. See, the problem is that it keeps giving me the red hit marker. Not good. Oh, and then of course I freaking run out of juice. Эй ты! Положи оружие! Come on, this isn't supposed to have bullet spongy enemies. Maybe mutants. Okay, I think he's dead. Good lord, okay. What the hell? I guess I got a new gun type. Doctor's room in here. Ew, it's a chunk of a person. That is disgusting. Anna. Oh God, is that Anna? What's this music?
Actually, more importantly, what is this stuck in my tooth? Okay. Артём, я знала. Сзади. Вечно найдется такой герой. Никого ты не спасешь, как и остальные. Да. А ну, все, не дергайся. Только не убивайте. Отпусти его. Помните, я говорил, был такой эксперимент. Заткнись. Jeez. Артём, ты цел? Слава богу. Идем, доложим полковнику. Sorry, Папа, gear, I guess. Это я. Аня, ты жива? Где ты? В медблоке Артем меня нашел. Слава богу. Молодец, Артем. Куда я теперь? Там как раз лифт прямо по коридору. Поднимайтесь к нам в командный центр. Идем. Только не спеши. Мне надо отдышаться немного. Time is it's 8:46, okay. Oh no, quarantine. That'll be a dated reference soon, TM, preferably. Называется приехали. Я уже думала, вряд ли найдем чего похуже, чем на Волге было. Силанти этот полоумный с фанатиками своими. Am I supposed to be pressing the button or? Но нет. Оказывается, есть куда расти. Там чуть не убили, а здесь и вовсе съесть собирались. Вот же мразь какая. Поразительно просто. И ведь, похоже, правда, врач был. Ну ничего. Посмотрим еще. Его-то мы точно пережили, так что. Себе не простил. Я в порядке. Да кто же мог знать? Кто знал, что тут твари эти 20 лет людей жрали? Ты понимаешь? А, простите. Я, как лейтеха сопливый, повелся. Сам министр обороны меня примет. Тщеславие весь убил. Еще честь им отдавал. Ковчег, блять, придумали. Похлеще наших наблюдателей в Москве устроились. Только те со своим щитом людей под землей держат, а эти...
Ладно, ну дальше-то что делать будем? Хрен его знает, Аня. Не знаю. Сергей, что у тебя? Нашел? Вся информация устарела. Комплексы ПВО, штабы. Связи давно нет. Но те, что светятся, минимум пару лет после войны работают. What? А внизу это что? No. What? Каспий-1, центр связи. Еще в Новосибирске такой же отмечен. Опять в какой-то бункер нас потащишь? Этого не хватило? Не знаю, Аня. Решать надо всем вместе. Понимаешь? Вы бы поторопились, тут жарковато стало. Идиот, все нужное забрал? Мы уходим. Секунду. Сейчас доломаем все. В темпе, в темпе. Все готово. Зря ты такая. Я понимаю, конечно, что тут все чуть не кончилось. Но обошлось ведь? Именно что обошлось, Сереж. А если в следующий раз не обойдется? Это, конечно, да. Но ты что, собралась жить вечно? В том-то и дело, что нет. Но хотелось бы все время, что мне осталось, провести вот с ним вот. Понял? Уж больно я к нему привязалась. What the fuck? How fucking far down does it go? Come on, guys. Where's Anna? Oh, she's literally right there. Got an achievement, Righteous Vengeance. I don't know what that is. Holy shit, nuggets. Shit. Holy fuck! What the hell is this? I just ran out of ammo. С этим местом, похоже, окончательный over. Пора и в настоящий правительственный бункер. Oh, so okay, I guess there's an alternative. I didn't exactly catch, because I thought like all of it was a lie when we were in there. И я, кретин, поверил этим сганзы, что Москва в подчинении у Ставки, что оккупация, что по законам военного времени. Okay. Never mind, it was a lie, генералы, then. Как салага поверил! Сука! Well, that's unfortunate, because I thought that was kind of a really awesome idea. I even talked about it. Now I'm slightly disappointed. Ну что, я повторю свой вопрос. И что теперь делать? Может, все же вернуться в Москву. Рассказать им правду про войну, про правительство. Нас на подходе расстреляют. И даже если пробьемся, что мы сможем против Ганзы? Да и кто нам поверит, доказать-то нечего. А может, вернемся на Волгу? Там вроде жить можно. А с местными что делать? Они нам, если помните, не особо обрадовались. Убить всех? Кто-то готов на такое пойти? Артём еще в Москве мечтал найти пригодное для жизни место и основать там колонию. Ну так может, пора уже это сделать? Идея хорошая, да. Только we got one girl. Найти? По всей Two стране girls, мотаться. Three, actually. Авроре капремонт нужен. Она рано или поздно встанет. Что тогда? Спутники!
Что, спутники, свалить с этой гребаной планеты? На Каспии есть центр космической связи. Несколько лет после войны он работал. А, если нам удастся получить собранные спутниками данные... То ехать наугад не придется. Данные радиационной разведки и даже просто свежие спутниковые снимки могут нам здорово помочь. Это идея. А что, если в этом центре что-нибудь похуже каннибалов? Не исключено. Но, во-первых, теперь мы будем действовать осторожно. А во-вторых, есть идеи получше. У меня нет. Is that my arm? Ну, значит, у нас появился новый план. Ну что, Артём, поехали искать твое идеальное место. Holy shit, another achievement. Три месяца в пути, три месяца испытаний. После Ямантау мы уже готовы к чему угодно. От центра связи Каспи-1 нас отделяют считанные километры. Найдется ли на хранящихся там картах безопасное от радиации место, где мы сможем, наконец, спокойно жить? Не знаю. Но что нам остается, кроме надежды? Пустыня дает о себе знать. Экипаж все больше страдает от жары и жажды. Да и Аврора не в лучшей форме. Уголь кончился, и ее пришлось перевести на подножный корм. Старые шпалы и хворост. What? Oh no, desert? Oh no, can we not? It's not a desert, is it? Oh, hopefully it's a good-looking desert. Well, it's definitely loading a new area, that's for sure. I love the detail though on the train that it's covered in sand. That's да, nice. Уж приехали. Один песок кругом. И жара. Хреново мне тут. Yeah, I can agree. Мне эта встреча. Пойдем. Они в поселке тормознулись, около дома с антеннами. Понятно. Что с бойцами, Дамир? Степан совсем плох. Остальные пока держатся. В нормальной форме получается только вот мы. Спасибо. Аня, вы с Дамиром отправляйтесь на разведку. Надо найти этот чертов бункер и убираться отсюда.
Вот только, товарищ полковник, непонятно, как потом отсюда убираться. Воды в котле осталось разве только чайку заварить, а топлива и вовсе нет. Да, эту проблему тоже надо решать. Анна, Дамир, вторая задача — поиск воды и топлива. Сэм, поднимай бойцов. Готовимся к обороне. Так точно. Скоро увидимся. Будь поосторожнее, хорошо? Артём, надо выяснить, кто эти типы на машине. По виду обычные бандиты, но рисковать нельзя. Машина шла в поселок. Похоже, у них там пункт связи. А значит, какая-то информация там должна быть. А нам сейчас все будет кстати. Когда будешь готов, выдвигайся. Крест, а твоя дрезина наш состав... Okay, so we are set in a new world now, I guess. A new place. Well, this could be interesting. It doesn't look that shitty. I mean, it looks pretty shitty. But not that shitty. Excuse me? Excuse me? What the hell?!